Доброго всем времени суток! Сегодняшнее наше занятие будет посвящено композиции в листе. Вот перед нами лист. Он может располагаться либо горизонтально, либо вертикально, в зависимости от того, что вы решили нарисовать. Лист по отношению к вам должен находиться под определенным углом, чтобы у вас не искажались пропорции. Допустим, мы решили сделать горизонтальную работу. На примере, допустим, пейзажа. В пейзаже очень важно, чтобы у вас было определенное соотношение неба и земли. Если вы сделаете по центру вашу композицию одинаковое количество земли и неба, композиция будет немного скучноватой. Значит, если у нас, например, это какое-то поле, это часть неба. Ну, это тоже немного скучно. Можно нарисовать какие-то холмы, либо какую-то тропинку уходящую, да, куда-то вдаль. Горы. А возможно, это у вас массив леса. Это может полностью уходить за границы листа. Создать какой-то определенный ритм с каким-то определенным шагом. Лес может и пойти немного вот сюда, какими-то кустами. И от этого композиция становится еще более интересной. Также может это быть какой-то пригорок, там линия моря, там может быть какая-то лодочка или даже яхта. Также наши облака. Это первый вариант. Горизонталь. Теперь поговорим о вертикальном расположении в листе. Рисуем наш лист вертикально. Попробуем тот же самый пейзаж, тот же самый сюжет, чтобы вам было более понятно, как это будет выглядеть. Значит, рисуем наш холм с какой-то тропинкой, уходящей куда-то вдаль. Наш лес. У нас появляется еще больше неба в этом случае. Вот. Там наше море. И наша яхта плывет. В этом случае облака могут быть еще интереснее. Вот такие поисковые эскизы каждый художник делает для себя. Может быть вариант совершенно другой. Вертикальный. Напишем здесь вертикаль. Когда, допустим, у вас больше холма, ваш лес, ваша тропинка. И там где-то наша яхта. Ну, естественно, облака. Посмотрите, как по-разному наша композиция, да,
как по-разному мы композицию воспринимаем. То же самое и здесь может быть. В горизонтальном варианте. Допустим, ваш холм. И где-то ваша яхта. И очень много-много неба. Надеюсь, вам был полезен этот урок. Заходите еще на наши интересные занятия.